Друзья, приветствую и благодарю, что вы на канале Источник. Подпишитесь, чтобы не пропустить интересные, познавательные и увлекательные истории и рассказы. Приятного прослушивания. Семья Ульяновых. Повесть о матери. Машенька Бланк. Танта Екатерина, так называли тетку дети Бланк, была, а более того хотела казаться педанткою. Ничего не поделаешь, профессия гувернантки, которой она гордилась, наложила отпечаток на ее характер. В ней при отличных манерах никогда не было жеманства, столь ненавистного доктору Бланку. Согласившись поселиться у овдовевшего зятя, она думала все в доме Александра Дмитриевича переделать по-своему. Бедная сестра Анна умерла молодой, оставив 6 детей и самую младшую Соню, 2-летней. Сейчас старший мальчик Митя готовился в гимназию. К нему ходили учителя. Железный характер танты Екатерины, его звали все, требовал порядка. А какой порядок, если главы дома никогда не видишь? Подчинение установленным правилам. Так надо, любила говорить она. Энергичные, изработавшие ее руки лежали на коленях небрежно, так было надо, чтобы никогда не чувствовалось, что они устали, что болят суставы. И садилась она всегда как бы на минутку, левое плечо чуть выше правого, готовая тут же вспорхнуть. В пышном темном платье из тяжелой прочной материи с воздушными рукавами она казалась Маше издали огромным бантом, приколотым к креслу. Екатерина Ивановна восхищалась красивым, благородным лицом зятя с печальными и насмешливыми глазами, в чуть припухших веках, его статной фигурой, улыбкой, прячущейся в темных с проседью усах, но считала, что его надо переделать, сделать мягче. Не тут-то было. Доктор Бланк, то разъезжавший по земству, то пропадавший в больницах города, тем не менее, незримо присутствовал в доме. Талантливый, пытливый, не успокаивающий на том, что всем привычно, он вынужден был переменить не одно место службы и в Петербурге, и в провинции. Но даже строптивость его не могла помешать начальству видеть и оценить талант, самоотверженность, мастерство лекаря. Теперь ринулся он в это захолустье, в Пермь, где даже нет театра, нет музыкальных кружков или художественных выставок. Работает врачом в уездном училище и в мужской гимназии, да еще врачебным инспектором. Когда заходили к Бланкам коллеги или молодые учителя, рассуждали о туринских минеральных водах. Это был конек Александра Дмитриевича — лечение водой. «Чем живешь, тем и лечись», — говорил он, и старался даже своих домашних реже лечить лекарствами. Врачи действуют в темную, окажем временное облегчение, а как то или другое повлияет на различные органы потом. Не любил в доме лекарств, зато приказывал покупать жесткие, пахнущие лыком мочалки, которыми каждое утро холодной водой растирались все дети и взрослые. Любил подшутить над детьми, заглянул как-то в зал, где Маша и Аня играли в 4 руки на рояле. «А я думал, у нас капусту рубят», — сказал он, стоял на пороге с небольшим саквояжем в руках. «Значит, собрался к больным» и усмехался в усы. Он подошел к роялю и мимоходом потрепал Машу по шее. От руки пахло йодоформом. У нее сжалось сердце от радости, от любви к какой-то жалости к отцу, непонятной ей самой. Иногда его не видели дома по нескольку дней, а то и недель. Это называлось «папа инспектирует». Но вот ночью неожиданно сквозь сон в детскую проникал больничный запах йода серы. Это отец заглядывал к ним. Он был сдержан в проявлении чувств, и все же Бог весть какими путями они поняли раз и навсегда, что вся жизнь отца отдана любимому делу и им, его детям. В них сосредоточены его заботы и радости. В самые ранние годы складывается душа человека, дети понимают все,
Они живут не только жизнью старших, но еще и строят свою, наполненную светлыми, яркими, уже недоступными взрослым радостями. Часто недомолвка, ужимка ранят больнее. Прямо рассказанная тяжелая правда. Мы на всю жизнь запоминаем спутников детства. Дурные они или хороши. У них мы учимся отношению к жизни. Отец был строг, требователен. И все же они знали, усталые, промокшие, он должен был заглянуть в детскую, убедиться, что они не простудились, здоровы, спят спокойно, не съели ничего неудобоваримого, что они здесь. Дети росли не то чтобы безбожниками, они учили священное писание, как полагалось, говели, ходили на исповедь, относясь к этому как к неизбежному ритуалу, любили есть свежие просверки, слушать рассказы кухарки о великомучениках, но еще больше о том, как живут в деревне. А какой праздник был, когда лепили пельмени, потом морозили в сенях, так что они гремели в мешках, словно галька, а как рубили капусту для засолки. На Масляной позволяли кататься в разукрашенных санях. Богатые тройки запрягали с сугом или по-особому по-местному. Одна лошадь впереди, две в ряд на нее. Бланки нанимали скромные развальни, втискивались в них все вместе, тепло укутывались кошмой. Сколько было визгу и смеху, как весело гремели бубенчики. Дети росли самостоятельными, простыми, веселыми. Пожалуй, зять переделал Екатерину Ивановну. Она поняла, что в сущности они одинаково думают о воспитании детей. Она требовала от них чистоплотности, хороших естественных манер, умения все делать по хозяйству. Он физической выносливости, способности ограничивать себя, быть стойкими, сдержанными, честными и внимательными к чужим нуждам. И оба умение стоять за справедливость. Трудновато было сводить концы с концами. Хорошо еще, что квартира казенная. Горе народное. 14 сентября 1842 года на воздвижение день был солнечный, светлый. Собрались пойти гулять в городской сад, а позже в лесок, собирать веток сосновых и опавших листьев для букетов. Весело перезванивались колокола. Одеваясь, младшие девочки шалили. Митя и старшие урезонивали их. Никто не заметил, как затихли колокола. Вдруг наступившую тишину расколол набат. Бум-бум. Редко, зловеще бухал колокол, и точно туча набежала на бледно-голубое высокое осеннее небо. Бросились к окнам, но все заслоняло близстоящее здание, дальше лес. Митя сбежал по сводчатой каменной лестнице и тут же вернулся. «Пожар!» — крикнул он. Быстро сбросил аккуратную гимназическую шинель и кинулся обратно. Гимназия горит. Город горел с двух концов. Крепкие, украшенные нарядными резными наличниками дома, палисады. По Екатерининской кречке Ягошихе пламя подвигалось, несмотря на усилия пожарных и населения. Стон стоял над городом. Часа в 4 ночи пожар стал как будто затихать. Темнело. Потом вдруг снова полыхнуло золотистое кровавое пламя. Страшные тени заметались по полу. Детей едва уложили спать. Старшие девочки помогали разместить в зале погорельцев, раскладывали матрацы на полу, умывали ребятишек, поили теплым молоком. Едва задремали, вернулся отец, с ними Митя, еще кто-то. Словно забыв о том, что глубокая ночь, они громко разговаривали в столовой. Вдруг стало тихо, кто-то застонал, сдвинулось кресло, потом в столовой забегали. Машенька спрыгнула с кровати и выскочила из детской. Тетка не проснулась. В столовой отец лежал на 2 креслах. Аня наливала из самовара в круглую резиновую грелку горячую воду. Люба откупоривала керамическую бутылку минеральной воды. «Не волнуйтесь, просто устал немного. Обычные колики, пройдет. Подогрей воду, Люба». У отца были больные почки. Выпал первый снег. Понемногу скрыл обгорелые бревна.
остовы домов, скрученные огнем палисадники. Но бродили по дворам исхудалые погорельцы с укутанными в тряпье младенцами, просили Христа ради. Увидев стоящую под окнами женщину, Маша бросилась во двор, схватив со стола хлеб, кусок пирога. Сахар, пряник, груш. Расспрашивать ни о чем не нужно. Она смотрела, запоминала горе человеческое с содроганием, сама проникаясь им. Шли годы. Молодым учителям, друзьям своим, Залежскому и Ветеренникову рассказывает отец о том, как трудно оказать людям самую простую лечебную помощь. Предупреждать болезни надобно, а не только гоняться за ними, когда уже поздно. Часто говорят о неграмотности, которая мешает делу отца. Маша знает, как кипит его сердце, а лицо спокойно. Она вырастет и будет, как он, будет делать добро, лечить, учить. Но сначала учиться, знать столько, сколько знает он. Крепкая, никогда не хворавшая, ловкая, гибкая, небольшого роста, но оказавшаяся высокой, потому что была стройной, как мальчик, с нежным румянцем. Она все еще носила ситцевые платья, только немного подлиннее. Очень скромна, выросла, добра, однако тверда характером. Сестры Бланк были на редкость музыкальные, но никто из них не играл на рояле с таким пониманием музыки, как вдохновенно, как Маша, девочка 13 лет. Отцу становилось все хуже. Приступы участились. Екатерина Ивановна не могла дождаться, когда будет подано прошение об отставке. Не хотел он сдаваться, и хоть по малости откладывал на черный день, мечтал приобрести свой угол, где могли бы все чада и домочадцы в черный день найти пристанище, да и понимал, как врач, что самому ему и детям жить в деревне полезнее, дешевле, спокойнее. Из-под воль Екатерина Ивановна укладывала сундуки, усаживала девочек за починку и шитье. Маша зачитывала сочинениями Герцена, невзирая на то, что тетка считала ее малолеткою. Чтение в семье в общем было свободное. Особенно трогало сердце Маши сказанное о сибирском тракте. «Через меня идут в город скорби, через меня идут на вечную муку». За что сослали? За то, что хотела жизнь народа изменить. В ее представлении это означало: не будет холеры, она думала, как дочь врача. Не будет обездоленных пожарами погорельцев, голодающих, нищих, много будет грамотных даже в деревнях. Все-таки жила она среди учителей. Не будут крепостных сечь помещики. Бог весь откуда знала она о том, как в Смоленской губернии еще молодым лекарем отец осматривал крепостную, беременную женщину, избитую плетью. Лучшего, честнейшего человека, чем отец, Машенька представить себе не могла. Во всем с ним соглашалась, даже когда обидит. Хлопотный день пришло известие, что заболел Митя, уже учившийся в Казанском университете. Отец выехал к нему, но в живых сына не застал. Перед восходом. После ухода Александра Дмитриевича в отставку вся семья перебралась в Кукушкино. Деньги на покупку этого именица удалось раздобыть с большим трудом. Здесь их встретил совсем другой мир. Уж на что не шумный город Пермь, а тишина над речкой Ушни оказалась ни с чем не сравнимая. Совсем рядом две деревни, русская и татарская, да и само Кукушкино крестьяне часто называли по-татарски Янасала. Дети скоро перезнакомились с ровесниками в обоих поселках. Отец деятельно устраивался на новом месте. Нужно было скопать и засеять большой огород, развести цветники. У Маши и Сони были свои грядки и клумбы, за которые они и отвечали. Тишина, тишина. Первое время Соня просыпалась по ночам и плакала. Маша ее утешала, а у самой глаза слепались. Она так уставала за день, что ни шум, ни тишина не могли ее разбудить.
Никогда не было такого простора, такой свободы ее занятиям, как здесь, если б не Танта. Маша поначалу и музыку могла бы забросить свою любимую, но Танту было невозможно вывести из раз и навсегда установленных ею правил. По утрам Александр Дмитриевич принимал больных крестьян. Маша ему помогала. Когда отец уезжал, она понемногу заменяла его. Подруг у нее в деревнях нашлось много. Она учила их грамоте, собирала на святках ребятишек, играла им на рояле, пела с ними, запоминая местные песни, читала зимними вечерами. Маша далеко перегнала сверстниц, учившихся в гимназиях и институтах, глубиной знаний языков, музыки, русской и иностранной литературы. Спасибо Екатерине Ивановне. Не хватало навыков в точных науках, но зато были знания в естественных, и в мужских-то гимназиях преподававших слабо. Спасибо отцу. Важнее же всего было ясное видение жизни мира, его подчас и в грубых явлениях. Маша мечтала добиться диплома учительницы. Она знала, что можно сдать экзамены экстерном. Незаметно шли годы. Жизнь была полна, труд осмыслен. Маша радовалась, когда летом приезжали сестры, потому что ближе видела их семейную жизнь, радовалась их счастью, детям, но не завидовала. Нет, она замуж не выйдет, жизнь ее будет посвящена народу. Март 1861 года. По всей России звонили колокола, в церквях, в благородных собраниях, на крестьянских сходах читали манифест Александра II, вошедшего на престол, называли нового монарха освободителем. Он даровал отмену крепостного права, а перемен с февраля, с момента дарования, не последовало. Летом сестры приехали возбужденные, передавали Маше слова царя, о которых толковали все в городе. Надо торопиться, дать свободу сверху, пока народ не возьмет ее снизу. Вся беда в темноте, твердила Маша сестре Анне, стать учительницей, делиться с народом богатством единственным, какое у нее было знаниями. Это и манило ее с новой силой в город, где и надеялась она наконец сдать экзамен на учительницу начальных школ. Пенза. И вот уже надо собираться в дорогу. Послана телеграмма в Пензу. На новоселье ждала Анна. Несколько месяцев назад ее муж Иван Дмитриевич Веретенников переведен был по службе туда из Самары. Преподавал в мужском дворянском институте и заведовал библиотекой, страстный книжник. Он радовался этому любимому делу, имея возможность заниматься им по должности. Когда Маша, сбросив капор и тальму, серую от дорожной пыли, перешагнула порог светлой прихожей, ее сразу охватили привычные родные домашние шумы, запахи, голоса, свет. Захлопали двери где-то в глубине квартиры. Запотопали ребячьи ноги. Послышались легкие летучие шаги Ани. Зашуршало ее длинное широкое платье. Вся семья окружила Машу. В открывшуюся дверь столовой был виден под большой яркой висячей лампой стол, накрытый накрахмаленной скатертью. Пыхтит самовар. Розовеет пирог. С визикой кричат племянники, помогая Маше раздеваться. Горячей как раз приехала. И никого чужих, добавила она, знавшая, что первые минуты встречи хочется побыть в тесном, хотя и очень обширном семейном кругу, рассказать новости, интересные только им, расспросить обо всем. Анна не любила ничего крикливого, резкого, подчеркнутого, громких фраз и стриженных нигилисток. У нее самой толстые темные бланковские косы тяжело обвивались вокруг головы, но она такая русская боярыня, с виду была в курсе всего, чем жило общество передовых людей. На следующий день, когда Маша занималась с племянницей Любой французским чтением, начали собираться гости. Раньше обычно констатировала насмешливо Анна и лукаво покосилась на сестру. Сегодня она
причесала Машу по-новому. Два тугих длинных локона сбегали из строгой прически на плечи. Первым пришел Владимир Александрович Ауновский, прозванный Соловушкой, за мягкий, не сильный, но приятный голос. Ауновский шутил, что когда ему аккомпанирует Мария Александровна, у него голоса прибавляются. В этой семье лукавить не требовалось. Да, молодые учителя знали, должна приехать Машенька, и у каждого нашлось неотложное дело для хозяев дома. Когда Маша и Ауновский пели дуэтом, в гостиную вошел молодой человек с широкоскулым лицом. Несмотря на учительский сюртук, у него был вид студента. Пожалуй, он единственный не знал о приезде молодой родственницы инспектора. А если бы и знал, что ему до нее? Еще в передней он передал Ивану Дмитриевичу какие-то книги и расспрашивал о новых номерах журнала «Современник» со статьей Чернышевского. Русская музыка была его любовью, но сегодня что-то необычное послышалось в игре незнакомой барышни. Ее спокойный голос, в котором чувствовалась сдерживаемая сила, разом встревожил его, смутил и обрадовал. Илья Николаевич Ульянов одернул сюртук и стряхнул с рукава несуществующие следы мела. Не отрываясь, смотрел на небольшую, очень прямую, стройную фигуру девушки. Осторожно, боясь помешать, он подвинулся так, чтобы увидеть ее лицо. Разлет бровей, вздрагивающие ноздри, прямого короткого носа, чуть выдающие вперед губы. Больше он уже ничего и никого не видел. То, что он не сказал ни слова о ее пении, только глаза его, слегка раскосые, говорили яснее слов о произведенном впечатлении, тронула Машу. Она подняла голову и почему-то сама потом не могла понять, почему, подумала упрямо, а экзамены нынче сдам. И сдала. Ни за что не хотела держать их в Пензе. Все знали ее как свояченицу инспектора. Она же желала никаких поблажек, снисхождения, да и смущало бы ее внимание знакомых экзаменаторов. Написала прошение в Самарскую мужскую гимназию. Учительский кружок, сослуживцы Веретенникова, их близкие друзья с тревогой ожидали Марию Александровну из Самары. Особенно волновался физик Ульянов, которому она начала помогать практиковаться в разговоре на английском языке. С первой встречи оба потянулись друг к другу. Услышав, как увлеченно говорит молодой физик о своем предмете, увидев, как вдохновенно светится его лицо, она не могла сказать себе, красивое оно или нет. Одно знала сразу, родное. Его рассказы об устроенной им в Пензе метеорологической станции напоминали разговоры отца о водолечебнице. Между тем жили они совсем разно, в разных условиях воспитывались. «Как все естественно вас», — сказал ей Илья Николаевич, и ничего другого сказать не смог. Да и не нужно было. Это было главное. Она поняла, смутилась, не ответила, но уже иначе ни думать, ни чувствовать не могла. Я дома. Вот оно и пришло. Способный, со свежим непосредственным восприятием знаний, жадным интересом к жизни, к физическому миру, Ульянов ожесточенно, упорно учился и стал широкообразованным человеком, в подлинном смысле слова учителем юношества. И он сознавал свою силу. Он увлекал детей тем, что любил сам, но вот встретил барышню-музыкантшу, певицу, и почувствовал себя учеником. Его поражало, как легко она владела знаниями. Маша вернулась с Самары с блестящими глазами, со свойственной только ей улыбкой в уголках губ, положила на стол бумагу. Последние строки, скрепленные большими печатями, были, а потому ей бланк и дано право на преподавание вышеупомянутых предметов. Илье Николаевичу его старый друг и учитель Смирнов предлагал ехать в Нижний Новгород на должность старшего учителя физики и математики.
Нижний был большим, богатым городом, посвященным и интересным. Там возможность деятельности будет шире. Словесник Захаров, также собиравшийся в Нижний, получил через родных, живших в столице, главы романа «Что делать?». Главы ходили по рукам. Илья Николаевич любил и умел читать вслух, когда женщины были заняты работой, рукоделием. Подходило Рождество, и Маша не шила, не вязала, а с детьми мастерила елочные игрушки. Она внимательно, как откровение, слушала Чернышевского. Илья Николаевич, не знавший в детстве ни елки, ни таких приготовлений, чувствовал, как ёкает сердце при виде ловких маленьких рук, перепачканных клеем, занятых милой, непривычно забавной для него работой. В оценке чувства долго оба сходились, в чем не сходились, как будто не было такого. Им не терпелось все высказать друг другу, отбросить все незнакомое, чтобы скорее войти в общий, наполненный одинаковыми стремлениями мир. Шли месяцы, Машу все сильнее тянуло в Пензу. В одной из встреч с Ильей Николаевичем они заговорились допоздна. Уже извинившись, ушла Анна. Сначала по хозяйству, а потом скрипнула дверь в ее спальне, и все затихло. Опомнились, когда стенные часы пробили полночь. Ульянов заглянул на свои черные карманные, купленные с первого заработка. Других ему и после купить не привелось. Еще столько не сказано, а важно допытаться, согласиться во всем. Но смутился, заторопился, прощаясь, неловко поцеловал Машину руку. Она проводила его до прихожей. Прислуга давно спала. Маша заперла двери, потушила лампу, постояла минуту в темноте, переполненная тем, что вошло в ее жизнь. Мелькнул за кисиной занавеской столовой зигзаг молнии, ударил гром и хлынул ливень. Никогда гроза не пугала ее. Отец приучил их не бояться грозы, метели, бури, а тут впервые сердце тревожно сжалось страшной тоской, словно вот-вот случится несчастье. Представила, Илья идет без шляпы под дождем, промочил ноги. Обязательно с ним произойдет что-то дурное, он не так здоров, как они, простудится. И уже до конца поняла, что роднее ближе, чем он, человека в ее жизни не будет. Поняла, что отвечает за этого человека. Свадьбу играли в Какушкине. Какушкина стала гнездом, в которое сестры стремились с радостью и с горем всегда. Дело жизни. Трудно приходилось молодым в Нижнем. Казалось бы, все ладно. Есть понимание, единомыслие, шутили. Мы с тобой заговорщики. С полуслова, с полувзгляда в самом большом обществе понимали друг друга и, оставшись вдвоем, чувствовали себя лучше всего, но они не были затворниками. В Нижнем Новгороде, богатом, с частыми ярмарками, городе культурном, театральном и музыкальном, с большими научными силами, у них образовался свой дружеский кружок. Илья Николаевич преподавал в гимназии на курсах лесных таксаторов, набирал уроки. Нужно было строить семью, дом, помогать сестре. Хотела сделать, чтобы полегче было жене справляться с хозяйством. Она с детства привыкла хозяйничать, умела извернуться с малыми возможностями экономить, освежать платья. Его трогало, когда она раскладывала деньги на кучки и строго соблюдала правильность расходов. Она умела рассчитывать и не унывать. Все чаще отлучался из дому, и вот снова в жизнь ее вошло ожидание. Она поняла, что одно дело ждать отца, другое — мужа. Смотрела в зеркало и видела, не могла не видеть, что похорошела. Вспоминала, смущалась, что в его любви оттенок восхищения и благодарности. Быть одной становилось все труднее, плакала. Вспоминала нетерпеливую Соню, не умевшую найти занятия для себя в Какушкине. Делалось стыдно, а все равно тосковала, хотя весь день был занят. Преподавать не удалось, ждала ребенка.
Девочку назвали Аней. Она родилась в августе, через год после свадьбы. Илье Николаевичу казалось, что девочка — вылитый портрет жены. Ей, что Аня похожа на отца. Материнские заботы были непривычны. Впервые почувствовала себя неумелой. Может, потому оказалась строгой, даже слишком строгой матерью. Аню никогда не качали на руках, не трясли ее кроватки. Кормили в определенные часы по книге. Приходилось сознаваться, оба они с Ильей Николаевичем намучились в новой роли родителей. Наступила зима. Приближались рождественские каникулы. Илья Николаевич совсем было собравшийся уходить на работу, как всегда заглянул к жене. Маша деловито перепельновала Анюту. Он погладил темноволосую головку Марии Александровны, простился и все не уходил. «Помнишь, у Веретенниковых сочельник?» — наконец тихо спросил он. Маша подняла на мужа блестящие коричневые глаза. «Устроим Ане елку?» «Сделаем, конечно, сделаем». И начались хлопоты. «Выдумщицы ты!» — удивлялся он, видя, как из-под пальцев жены выходят обезьянки в ярких шлафроках, Деды Морозы с мешками, полными крохотных сундучков, фонариков, книжек, домики со светящими окошками, старики-лесовики, сделанные из еловых шишек. 25 декабря нужно было идти на официальный праздник в гимназию, потом к директору. Накануне они остались одни со своей елкой. Прислуга Настя отпросилась в гости. Это был их вечер, полный тишины и музыки. Только их трое. Аня спала, посапывая, и ничего не понимала. А взрослые так глубоко чувствовали прочность своей любви семьи. Очень уставала Илья. И чего бы не отдала Маша, чтобы чаще видеть вот это выражение умиротворенности на его лице. По любимой своей привычке он ходил из угла в угол. Все для него было ново. И то, что жена сделала праздник в день его рождения, о котором он до сих пор всегда забывал. Вышила туфельку для часов. Семья росла. Через 1,5 года после появления Ани родился мальчик Саша в честь деда. Но радость омрачила волнениями. Студент Каракозов, Ильюшин ученик, Господи, стрелял в царя. Упоминали имя Страндена, тоже ученик по Пензе. И почему-то не было симпатии к спасшему Александра II мужику Комиссарову. Прошел год, и родилась Оленька. Но не успели порадоваться, не успели привыкнуть к новой дочке, как она заболела и умерла. Горе еще больше сблизило Машу и Илью. Он старался выкроить свободные вечера, оставался дома и, оторвавшись от бумаг, читал ей вслух. Все труднее было уходить в гости, понемногу друзья привыкли собираться у них, они любили принимать у себя. Почти все время Мария Александровна была занята детьми. Она похудела, лицо стало уже суще, тоньше, строже. Легкая неправильность чуть выдававшихся вперед зубов делала лицо как бы затаившим лукавую улыбку. Незаметно прожили в Нижнем Новгороде 5 лет. Пришло назначение Илье Николаевичу в Симбирск инспектором народных училищ. Они решили, что вперед поедет Илья Николаевич один. Квартиру им ауновские нашли, недорогую. На первое время устроиться начерно, а она съездит в Астрахань к его родным. Приехав в Симбирск, Мария Александровна не подала виду, насколько испугало ее соседство с тюрьмой и непрезентабельность флигелька. У нее был талант устраивать дом, баулы, погребцы с посудой, пестеры с нотами и книгами, портпледы распаковывались и превращали флигель как бы давно обжитый дом. Вещи находили свои места. Запахло свежевыглаженным и подкрахмаленным бельем, цветами, лавандой. Из кухни потянуло чем-то печеным, и в помощь Насте появилась неторопливая няня Варвара Григорьевна Сарбатова, старая солдатка из Пензенской губернии, из села Лутовни.
Не справиться было в хозяйстве, когда вот-вот должен был родиться еще один член ульяновской семьи. Володя появился на свет ранней весной 1870 года, когда родители вполне обосновались в Симбирске. Это был лобастый мальчишка, косивший молочно-синими, как у всех новорожденных, глазами. Его рождение повело к большой дружбе Марии Александровны с акушеркой Анной Дмитриевной Ильиной. У обеих нашлось о чем поговорить и перед родами, и после. На многие вещи Ильина смотрела так же, как доктор Бланк. И это особенно расположило к ней молодую мать. Да, она была молодой, но вполне уже зрелой женщиной. И если с Аней она иногда была беспомощной, а на Саше уже не пробовались, а применялись найденные педагогические приемы, то к Володе мать относилась спокойно, не теряясь в ненужных поисках, без замешательства и заглядывания в книгу. Глубоко, полно отдавалась она материнству. Анечка, несмотря на научные методы воспитания, росла слабенькой, нервной. Саша, здоровый, крепкий, был задумчив и тих. Зато Володя заполнил собой всю квартиру. Он постоянно двигался, сбрасывал одеяльца, пыхтел, упирался смуглыми кулачками в плоскую подушку, мотал большой головенькой. Без Варвары Григорьевны было бы с ним не справиться. Они переезжали еще несколько раз. Семья увеличивалась. Уже была в ней еще одна девочка, названная Олей, под стать Володе, озорная, беспокойная. Мария Александровна была в своей семье не командиром, нет, скорее она дирижер. Не раздражаясь, без окрика, тихо и неторопливо управляла хозяйством и детьми, в то же время находясь в непрерывной работе. Руки ее никогда не оставались свободными. Не было натуги, тяжести в ее работе. Ее радовало все: раннее утро, когда все еще тихо в доме, и даже Илья Николаевич спит, если он дома. Отдернув занавески, она поливала цветы, шла на кухню и вместе с Варварой Григорьевной затемно готовила завтрак. Уже трещали дрова в русской печке, когда в кабинете Ильи Николаевича слышался шорох. Мария Александровна садилась за рояль и тихо наигрывала Шопена. Дети привыкли просыпаться под ее музыку. Они появлялись на пороге столовой, розовые со сна, полуодетые, и отправлялись в переднюю мыться под рукомойника и обтираться холодной водой, помогали друг другу. Слышался смех, тихое взвигивание. Еще более розовые бежали они в детскую одеваться, и вскоре вся семья сидела за большим обеденным столом, на котором пыхтел самовар. Малыш Коля, грудной, куксился на руках Марии Александровны. Жизнь шла в заботах, радостях и горестях. Коля недолго прожил, горе, а вот и радость уже старших нужно готовить в гимназию. Все будем делать, чтобы они получили образование, для того, чтобы учиться, все. Это было основой жизни Ульяновых. Кому доверить подготовку Ани и Саши? Наверное, лучшему из тех, кому Илья Николаевич передал свои принципы, знания и навыки. Решили пригласить выпускника Василия Андреевича Калашникова, преподавателя Приходского училища, совсем молодого, но основательного, похожего на былинного богатыря, о чем он сам по скромности и не подозревал. В холод, в дождь, в мороз и жару колесил инспектор народных училищ Ульянов в казенной бричке по деревням, и ждала его неустающий и деятельный друг жена. С ним ей было всегда легко, а он не мог существовать без ее заботы. В конце дня, обойдя со свечой кроватки детей, каждого поцеловав, с каждым поговорив, садилась она за рояль или читала. Но музыку перед сном дети непременно слышали. Жили экономно, понемногу откладывали на покупку дома,
и в 1878 году купили одноэтажный дом, чистый двор, зарос травой ромашкой. Сад был довольно обширный, но совсем молодой, в серебристых тополях, с толстыми вязями, желтой акацией и сиренью вдоль забора. Все та же летом съезжали сестры с семьями в Кукушкино. Все так же, как в детстве, хлюпали по воде доски древней купальни. Кукушкино навсегда, как мечтал отец, стало гнездом, из которого улетают птицы. Улетают и возвращаются, чтобы почувствовать себя сильными, взрослыми, готовыми к новому полету. Но доктора Бланка уже не было и Екатерины Ивановны. Растут дети. Калашников пришел в дом инспектора народных училищ и своего любимого учителя, невольно подражая его походке, совсем не похожей на Илью Николаевича. Крепыш, молодой, внутренне упрямый, опасающийся выдать то, как смущен оказанным доверием. Стараясь не обидеть любопытством хозяев, он все же наблюдал, замечал все. В квартире стояла тишина, а ведь он знал, что детей в семье много, и удивился. Мария Александровна, которую он прежде видел только мельком, на каком-то торжественном акте, вышла ему навстречу в переднюю, стройная, красивая, в темном платье с белым воротничком. На ходу она положила на комод в своей комнате книгу, поздоровалась. Калашников слышал о том, что жена инспектора – образованная женщина-музыкантша, отличная воспитательница. «Он добрый», — подумала она, — «и все понимает, и строгий по-доброму, детям с ним будет хорошо». Они будто поняли друг друга без слов. Дети у Ульяновых все были разные, каждый на свой лад. Младшие — Володя и Оленька, с озорными глазами. Верткие, живые, казалось, минуты не посидят спокойно. Шумные, возраст такой. Ну и они шумели где-то в саду, подчиняясь распорядку, заведанному в доме, понимая, что работе мешать нельзя. Он слышал, входя во двор, как самозабвенно кричали они, носясь в фантастических самодельных индийских костюмах, потрясали луками, стрелами. Дети должны кричать, как бы объясняя, сказала, неслышно подойдя Мария Александровна, и тут им был полный простор. Гигантские шаги, крокет. В редкие дни, когда Илья Николаевич бывал дома, Калашников его заставал на крокетной площадке. Кому-кому, как не Калашникову, были известны маршруты Ильи Николаевича, его кочевья. Часто и на праздники он не попадал домой, но никогда не замечал он раздражения на лице или в голосе Марии Александровны, как тут уважают работу, думал он. Дети учились ровно. Чувствовалось, что они много читают. Саша и Аня увлекались Иван Гоэ, так в тогдашнем переводе называли Айвенго, Вальтера Скотта. Отец выписывал все детские журналы. Калашников знал гимназический уклад и тревожился, как эти свободно вежливые, никем не стесняемые дети примирятся с муштрой, грубостью, часто несправедливостью в гимназии. Он никогда не видел, чтобы дети плакали, хотя замечал, когда они ушибались, были обижены. Но однажды застал Сашу в слезах. Все в доме были необычно громко говорили на кухне Варвара Григорьевна с Настей. В столовой валялось на стуле что-то белое, видимо, брошенное в торопях. Около закрытой двери в комнату Марии Александровны стоял Саша и плакал. Мама заболела. Несколько дней все в доме ходили как потерянные. Но Мария Александровна справилась с болезнью. Когда она вышла в первый раз из своей комнаты в столовую, еще слабая, но старающаяся держаться, как обычно, Калашников вздрогнул от неожиданности. Он понимал, что это неприлично, но не мог отвести глаз от ее ставших совершенно седых волос. А Мария Александровна, немного нахмурясь, пригладила прическу обеими руками. От пробора к тяжелому узлу на затылке руки чуть-чуть дрожали. А вот и неправда. Калоши могут летать. Пятилетний Володя захохотал.
и ловко сбросил со своей ноги калошу так, что она полетела в гостиную. «Моя дальше!» — вполошилась Оля, отправляя туда же свою. «Мама и папа придут, достанется вам. Варвара Григорьевна только что пол помыла», — пытался утихомирить малышей Саша. Но удержать их было уже невозможно. В столовую летели калоши, боты, валенки, задевая недавно обитый яркой материей диван, пачкая медово-блестящий пол. Ребята не заметили, как вошла мать. Мария Александровна подняла брови, как бы между прочим, сняв шубку и повесив ее в прихожей, негромко, не сердясь, сказала: «Пустяки какие делаете, приберите скорее это ненужное», и чуть поморщилась. Восторг нелепой игры пропал, потушен, остался стыд. Володя не столько играл в свои игрушки, сколько ломал их, стараясь заглянуть внутрь, что там. Любил делать игрушки сам. Они получались корявыми и тяжеловесными, но родители никогда не выбрасывали их. По чертежам детского чтения он смастерил ходули и расхаживал на них по двору, учился орудовать топором, пилой вырезал для самых младших лодочки, кубики. Но и они быстро ему надоедали. Все надоедало, кроме солдатиков. Их он вырезал из плотной бумаги и раскрашивал. Каждый полк был своего цвета. Солдатики играли все, и старшие, и младшие. Сашиными предводительствовал Гарибальди, Володиными Авраам Линкольн, Грант и Шерман. У Ани и Оли испанские стрелки воевали против Бонапарта. Это были очень разные дети, а Мария Александровна не подгоняла их души под один средний ранжир, отдавала им только свое главное — любовь к работе, к учению. Не выносила, когда кто-нибудь болтался без дела. Вера Васильевна Кашкадамова была назначена преподавательницей женского начального училища. Она старалась держаться солидно, часто краснела, и от этого еще ярче блестели ее круглые глаза. Без необходимости теребила черные часики на шнурке, то и дело вынимая их из-за широкого пояса с пряжкой. Нужно было идти к Илье Николаевичу, посоветоваться, обсудить планы учебного года. Ей говорили о Марии Александровне, поджимая губы, досужие мещанки. Расчетливо и о всей семье Ульяновых. Моду завели, перед детьми извиняются, если что, как перед взрослыми. Глубоко уважая Илью Николаевича, Вера Васильевна не могла видеть дурное ни в чем, касающемся его и его близких. И сейчас, остановившись перед совершенно седой женщиной, она вгляделась и поняла, что Мария Александровна молода. А сколько было в ее глазах доброжелательства! Как женщина, Кашкадамова замечала все житейские мелочи в доме своего учителя и то, что Мария Александровна все время занята уроками с детьми, по хозяйству в саду, и тогда дети торопились помочь ей. Она заметила, что у няни Варвары Григорьевны комната с отдельным входом, а Мария Александровна живет в проходной. Как страж, всегда начеку, всегда готова вскочить с постели, открыть дверь, помочь, отозваться, думала Вера. При входе передняя, при хлебе столовая, при муже близко кабинет, возле детей. Железная койка под накидкой с оборками. На комоде зеркало, свеча с подсвечники, шкатулка красного дерева и книги, книги, книги. Маленькие томики Гейне, Гете, Доде, Шиллера. Все в подлинниках. Тургенев, Новинка, Война и мир Толстого. Журналы. У родителей и детей книги. Вся семья абонировалась в городской Карамзинской библиотеке. Все были равны в этой семье, в которой действительно уважали не только младшие и старших, но и старшие и младших. Уважали их занятия, их игры и их интересы. В одну из суббот Вера Васильевна услышала, как Саша и Аня стыдили маленькую Олю. Обещала и не выполнила. Эх ты, не написала, обезьянка. Малышка покраснела и живо-живо, даже чуть сутулясь, стала сбираться в детскую,
помещавшуюся на антресолях, где жили все молодые Ульяновы. Все, казалось, забыли о маленьком инциденте, как по лестнице почти скатилась Оля, потрясая листком бумаги. Сегодня, как всегда, по субботам за вечерним чаем должны были читать журнал «Субботник». Редактор его и художник Саша уже приготовил папку с красиво нарисованным названием. Саша взял листок из рук сияющей сестренки, ничем не выказывая поощрения, только во взгляде его Вера Васильевна заметила промелькнувшую искорку. Быстро пробежав глазами написанное, он положил Олина произведение в папку. Сидящая рядом Вера Васильевна прочла выведенную кривыми печатными буквами надпись «Обезьянков». Началось чтение, стихи, рассказ. Саша показывал карикатуры. Под изображением плачущей девочки стояла Оля, посылаемая спать. Первый день Володи в гимназии изображал маленького гимназиста, огорченно смотрящего на пустой пакет и на удирающих товарищей, державших в руках пирожки. Когда Саша начал читать ядовитую критическую статью на рассказ Кубышкина, Володя насторожился. Он впервые слышал разбор произведения, да еще своего. Он перестал жевать булку с маслом, подпер голову рукой и огорченно вслушивался в каждое слово. Мария Александровна настороженно следила за тем, как менялось выражение лица Володи. Володя сначала потупился, потом встряхнул вьющимися волосами. Аня молча улыбалась, стараясь скрыть смущение. Кашкадамова незаметно стала совсем своей в этой семье. Она не одна. Дом и сад, наполненные дыханием и жизнью детей, все созданное и украшенное, выращенное руками его Машеньки, давало Илье Николаевичу силы работать. Но дети заботили Илью Николаевича, отчего Саша постоянно задумчив, будущий ученый. Потрошит лягушек, пишет Аня, слишком нервно. Оля во всем подражает Володе. И кажется, будь ее воля, сама бы стала мальчика. Митя их послушен, но когда волнуется, начинает даже заикаться от торопливости. Маняша — медвежонок еще. Володя все схватывает на лету, уроки учит быстро, а потом слетает вниз в столовую и ходит колесом, мешает заниматься старшим. Сломал Анину линейку. Пришлось наказать его, а ведь они с Машей взяли за правило влиять на детей нравственно, ни окриком, ни наказанием, сколько азарта в их играх. Когда идет сражение бумажных солдатиков, летят горошины, крик, споры. Сочельник по-прежнему оставался любимым праздником семьи. Дети не подозревали, чем он был для родителей в дни молодости. Их радовало, что в сочельник все за столом, все приготовили друг другу сюрпризы, непременно свои самодельные. Тушатся лампы, зажигается елка, на минуту умолкают все. И у детей мелькает мысль о счастье быть вместе, о неразрывности их круга. Задумались и родители. Мария Александровна рядом с мужем чувствовала себя защищенной. Рядом с ним ничто не было страшно. Просто помолчать, прижаться к плечу. Но вот так, все вместе, и няня, и Настя, они собирались редко. Дети не замечали затаенной улыбки в глазах родителей. Эгоистически они любили их для себя, и в то же время на все были готовы для них. Это была семья, и семья была сегодня в сборе. На следующий день принимали гостей, елку зажигали в гостиной, водили вокруг нее хоровод в масках, в костюмах, которых придумали в строгом секрете друг от друга. Танцевали, пели, играли в почту, слова, шарады. Это был очень веселый и шумный праздник. Но разве мог он сравниться с сочельником, когда так раскрывалась душа и все можно было говорить, как думать вслух, когда семья была вместе? Может быть, не сдерживать себя, может быть, нужно быть с ними ласковее, думала Мария Александровна. Но они так веселы, так свободны, не свяжет ли их чувствительность матери? Они все понимают сами. Дети учатся все. Хорошо.
что за мальчиков, как за сыновей директора народных училищ, не приходится платить в гимназию. На девочек эта привилегия не распространяется. Мария Александровна думает, муж прав, скептически относясь к классической гимназии с ее древними языками. Конечно, реальное было бы лучше, ближе к жизни, но в университет готовили только в гимназии, приходилось мириться. Дети уже сейчас знали больше, чем мать, когда она сдавала учительский экзамен, и в этом была ее победа, их победа с мужем. Илья Николаевич был уже штатским генералом, имел ордена. Мария Александровна усмехалась, наблюдая за тем, как он, картавя и хохоча, захлебываясь, играет с детьми в саду, вечный студент. В 1882 году отец решил их порадовать поездкой на Всероссийскую промышленную выставку. Аня отказалась. Она была отзывчива, самоотвержена, хорошенькая, но скромна до аскетизма. Отказалась от платьев, которые хотела ей шить мать. Одевалась только на свои деньги, зарабатывала уроками. Поступила помощницей учительницы. Мать видела, Саше очень хочется на выставку, но он, конечно, поддержал сестру. Мария Александровна попыталась убедить, папа же сам предлагает. У них складывалось убеждение, ничего не поделаешь. На выставку отец один не поехал, это было печально. Дети еще не умели соразмерять силу удара, не подумали, что лишили удовольствия отца. Блестяще окончив гимназии, старшие уехали учиться в Петербург. А с Марией Александровной чудеса происходили. Прежде ей давали лет больше, чем было. Сейчас, когда она видела плоды своих трудов, что-то появилось в ее облике, легкое, светлое. Лицо стало тоньше, моложе. Она же, вглядываясь в зеркало, строгая к себе, думала, волосы поредели, уши каким-то большими кажутся, и стала носить кружевную наколку. Наколка еще больше молодила ее. Илья Николаевич очень продрог по дороге домой, и дома в темных комнатах все не мог согреться. Святки прошли весело. 6 января собрались немногие сослуживцы. Илья Николаевич даже танцевал польку с Аней. Внезапная тревога вдруг сжала сердце жены. «Все ли хорошо?» — спросили ее глаза. «Не тревожься, родная», — ответил взгляд мужа. Через несколько дней Илье Николаевичу стало плохо. Они вспоминали с ним о проклятых церковно-приходских школах, и он разволновался, но потом порадовался за Сашу, долго говорили о детях. 11-го вечером он слег. Аня читала ему бумаги и вдруг заметила, что отец бредит. Вызвали врача. Кто-то сказал, когда дом достроен, смерть входит в дом. Неправда. Дом согрет дыханием семьи, полон звуков, запахов, движений, свойственных только ей. Но смерть входит. Невозможно с ней примириться. Вот только что говорил, дышал, присел к столу, но сказал, что побаливает желудок, обедать не будет. Посмотрел на всех, ушел, прилег. Еще раз заглянул, ничего не сказал. Прилег снова, затих, задремал. Но и во сне его бил озноб, а это была уже агония. Как же она одна? Да не одна, дети. Но без него. Возможно ли это? Значит, возможно. Судьба и не то готовила ей. Надо выпрямиться, думать о жизни, а слезы бегут, бегут по впалым щекам. Аня, видя состояние матери, обняла ее и тихо сказала: «Не поеду я, останусь». Мать, не понимая, подняла глаза, понемногу в них проявилось чувство удивления. «Поедешь, Надя, Анечка». Сашу решили не вызывать, не нужно мешать его работе. Написали Веретенниковым: «Подготовьте его». Замкнулась, ушла от общества, от знакомых, не хотела быть в тягость, не хотела показных сочувствий. Ей предложили получить последнюю звезду мужа. За ордер полагалось внести деньги. Лишних денег не было. Она отказалась, что орден. Пришлось сдать жильцам половину дома. Поселились теснее. Мать с дочерьми, Володя с Митей. Продали часть мебели.
Но с роялем не расстались. Оказалось много хлопот по наследству. Бумаги, бумаги. Они наводнили их дом. Прошение в окружной суд. Особого же заявления о составе и ценности наследства не предлагаю, потому что все оставшееся после мужа имущество заключается в домашней недвижимости и капитале в 2000 рублей, находящемся в Симбирском городском общественном банке по билету Онова за номером 12465. Причем на долю каждого из наследников приходится менее 1000 рублей. Назначено было ей на воспитание детей пособие 150 рублей, а до этого не пожелает ли она получить вышеупомянутые орденские знаки, со временем причитающихся за них 150 рублей. Как в насмешку. С детства знала она цену наградам и званиям. С Ильей Николаевичем они думали одинаково. К чему были эти знаки теперь? А департамент народного просвещения требовал взыскать с вдовы из пенсии 120 рублей, числящихся в недоимке на покойном муже ее, по всемилостивейшей пожалованному ему ордену святого Станислава первой степени августа 1886 года. Вспомнила, как за партией шахмат отец говорил ей о своей дворянстве. Илья Николаевич также получил дворянство как награду за долголетнюю и безупречную службу, снова бумаги. Это полученное в детстве и утраченное замужеством дворянство, снова приобретенное тяжелым трудом Ильи Николаевича, не нужно ни ей, ни ему, только ради детей. Всемилостивейший пожалован ордена святого Владимира третьей степени, каковым приобрел потомственное дворянство, означенное не распространять на дочь Анну по незаявлению ее, как совершеннолетней, личного ходатайства. Нет, не подала прошение Анна, не подала. Надежда на Сашу. Отвратительны для матери были все эти хождения и хлопоты по наследству, унылые и подчас оскорбительные, но поддерживала общее уважительное сочувствие. Оно было искренним даже со стороны чиновников, недолюбливающих Илью Николаевича, терзавших его бюрократизмом, раздражением против ироднической деятельности его. Новые школы, молодые передовые учителя – это было главным наследством непредставительного по внешности штатского генерала в потертом учительском мундире, с таким наивно открытым всему доброму лицом, не защищенным ни напыщенностью, ни спасительным высокомерием. Сам чистый, честный, он ждал такого же отношения к столь очевидно благородному делу от других, и когда наталкивался на равнодушие, удивление мелькало в его глазах, а уж потом возмущение, упорство, напор, с каким он бросался в бой. Все это знала жена. И невольно отношение мужа глубоко усвоила, приняла, сделала своим. Саша вот теперь ее надежда, опора, талантливый ученый, внимательный сын, немногословный, беспристрастный до жесткости друг. На него можно положиться, что бы ни случилось, какое это счастье для матери. Как мудра и замечательна жизнь, их родителей не будет, а самое лучшее от них останется в детях. И то, что у них было в самом зачатке, в молодых, расрастется, разовьется больше, лучше, талантливее. Вот ей всегда хотелось писать, хотя бы так, как сестра Анна, а дочка Аня пишет лучше, серьезнее. И разве Оля играет, поет не лучше нее? Видно, таково закон жизни. Надо спросить Сашу, как объясняют это естественные науки. Малыши, что ж, у малышей еще все впереди, и старшие помогут им стать достойными будущего, особенно Саша. Резкий звонок в передней. Так и есть Володя. Он входит как-то искусственно, бодрясь, бледен, долго снимает калоши. Он наблюдает за ним. Стычка с Керенским, не надо бы. Директор при всей сухости ценит Володю. Особенно тщательно носком ботинка Володя загоняет калоши в угол. Тряхнув головой, сын проходит в комнату. «Мама, ты пока не волнуйся, пока.
Вера Васильевна получила письмо от Кати Песковской. Саша и Аня арестованы. Вот она. Она не спросила ничего, только торопливо прошла в переднюю. Володя подал ей пальто, шапочку. Ни слова не вымолвив, она ушла. Вера Васильевна открыла дверь, испуганная, готовая говорить. Говорить, успокаивать, но говорить ничего не пришлось. Мария Александровна поздоровалась наклоном головы, с трудом разжала побелевшие губы. «Где письмо?» Учительница бросилась к комоду, протянула листок, молча, не садясь. Мария Александровна прочла. Вернула. «Я сегодня уеду. Навещайте, пожалуйста, без меня детей». Голубушка, но ее уже не было в комнате. Лучше не думать о том, что было потом. Володя не нашел попутчиков. С попутчиками на лошадях было дешевле и спокойнее. Она поняла, почему. Уже разнеслось. По решительному, непривычно суровому лицу Володи все было ясно. «Это серьезно?» Володя понял ее. «Боюсь, что да. Настало время ей самой становиться скалой защитой. Надо вспомнить, кто может помочь. Марк Елизаров. Саша и Аня много рассказывали о нем. Ей даже показалось, что Аня говорила не совсем равнодушно. Вот с ним посоветоваться, опериться душой. Ты, Володя, останешься за старшего. Вера Васильевна будет заходить. Занятий ты не забросишь, знаю, буду писать. Может быть, понадобится твоя помощь». Марк Тимофеевич Елизаров встретил ее на вокзале в Питере и рассказал подробности покушения на царя. Екатерина Ивановна Песковская, стараясь хоть немного отвлечь тетку от тяжелых дум, рассказывала о том, как Саша бывал у них. Любил петь. Мария Александровна удивилась. Да у него ни слуха, ни голоса. Что ты, Маша, как-то устроили вечеринку, и он со всеми пел. Полосыньку. Пришла пора. Защебетали птицы. Господи! Она перебила себя, вспомнив слова песни. А он, бедняк, сидит в стенах темницы. Без выражения подсказала Мария Александровна. Так и есть, он знал. Замучен тяжелой неволей. Просил петь. Упавшим голосом подтвердила Екатерина. Матвей тогда возразил, что это похоронное. Да, что я такое говорю? Если дадут пожизненную каторгу, я тогда уеду с ним. Неожиданно вырвалось у Марии Александровны. Старшие дети уже большие, а младших возьму с собой. Володя занимался целыми днями. Он сразу стал серьезным, даже мрачным. Но, выходя к меньшим, шутил, помогал мастерить игрушки, приносил ребусы и шарады, решал вместе с детьми, играл с ними в лото. В Петербурге Марк Тимофеевич всюду сопровождал Марию Александровну, дожидался на улице, пока она ходила в приемные директора департамента полиции Дурнова, министра внутренних дел прокурора. Она ничего не добилась. Последняя надежда была написать царю. Мать понимала, что Сашино дело серьезно, но не так же серьезно, как об этом ей говорили жандармы. Покушение ведь не состоялось, и Саша не мог стрелять в царя. Серьезный и дни, ночи, просивавший в своей лаборатории честный, слишком искренний, не признающий компромисса, не она ли все сделала, чтобы воспитать его таким? Она напишет государю, он спасет, он жив и должен быть снисходителен. Да, так, она написала то, что думала и чувствовала. Человек с душой не может не понять этого, не поверить. Но Александр III не был человеком с душой. Он прочел ее письмо. Это даже любопытно. Такое красноречие, подумал монарх. Никогда не узнала мать, что около строчки я вновь воскрешу в душе его те лучшие человеческие чувства. Самодержец всероссийский размашисто начертал довольно простым слогом. А что же до сих пор она смотрела? И наложил резолюцию. Мне кажется желательным дать ей свидание с сыном, чтобы она убедилась, что это за личность, ее милейший сынок,
и показать ей показания ее сына, чтобы она видела, каких он убеждений. Вежливостью он не страдал, стилистом тоже не был. На ее письме Дурнова сделал пометку «Привести ко мне госпожу Ульянову к 12 часам» и был любезен. Сердце как будто сжал раскаленный обруч и не отпускал. Она не замечала ничего по сторонам, когда шла на свидание в среду 1 апреля. Ее провели сырым, полутемным коридором Петропавловской крепости в камеру. Сколько камня и железа, как тут можно согреться? Саша вошел. Нет, его ввели к ней. На нем был серый нечистый халат, исхудалое лицо, пробившаяся бородка. Да разве это ее Саша? Он, служитель, с грохотом отпер какой-то замок и опустил койку. Мать села. Саша бросился к ней. «Мама, прости меня!» Отхватил руками ее колени. «Наверное, это неправда, Сашенька, то, в чем тебя обвиняют. Мы возьмем адвоката, и он все сумеет доказать». Говорила и уже не верила себе. Нутром чувствовала, что все это лишнее, что Саша сделал то. «Не нужно адвоката. Я буду говорить сам. Кто лучше меня знает все обстоятельства. Я принимала участие в покушении. Только тебя, мама, жаль. Прости меня». Он целовал ее руки, прижимался лицом к ее рукам. «И за Аню прости, но она ничего не знает. Так я виноват перед нею, но иначе поступить не мог. Кроме долга перед всеми вами, у меня долг перед Родиной. Но эти средства так ужасные. Что же делать, если нет других? Может быть, возможно, раскаяние, прощение? Это было бы неискренне. Я не могу лгать. Ты сама меня таким воспитала, мама». Суд. Неверная петербургская весна все сильнее дышала морской свежестью, но прокуренный воздух в присутствии душил Марию Александровну. Там она узнала, что на одном заседании суда можно быть родственником. Войдя в переполненный зал, она увидела всех подсудимых разом и разглядела Сашу. Он заметил ее, приподнялся и поклонился. Она не смогла пробиться в первые ряды, села подальше, чтобы все время видеть его. Она не сразу стала понимать и слышать все. До того колотило сердце толчками крови, оглушая ее и туманя глаза. Вполне удалось ей сосредоточиться, когда донеслось «Подсудимый Ульянов» и отчетливый глуховатый голос Саши. «Относительно своей защиты я нахожусь в таком же положении, как Генералов и Андреюшкин. Фактическая сторона установлена вполне верно и не отрицается мною, поэтому право защиты сводится исключительно к праву изложить мотивы преступления, то есть рассказать о том умственном процессе, который привел меня к необходимости совершать это преступление». Вот это он и имел в виду, отказываясь от адвоката. Пронеслось в ее мыслях. Он объяснит, все объяснит, и может быть. Председатель ДР перевел Сашу. Что он отвечает, не слышно. Зашумели. Опять говорит Саша. Не то его перебивает, не то спрашивает председатель. Прокурор Неклюдов. Невозможно узнать об этом обрюзшем лице черт прежнего воспитанника Пензенского дворянского института. Ученик. Какие разные ученики. Каракозов, стрелявший в царя, и Неклюдов, который добивается смерти сына своего учителя. Шумно, плохо слышно. Больше она не могла слышать. Нужно уйти, не показать своей слабости. Ему будет хуже без нее. А если она упадет при нем без сознания, она добьется свидания, пойдет к Таганцеву. Это ведь не Неклюдов. Она поднялась и с трудом, пробравшись сквозь толпу, вышла на улицу. Она не слышала приговора. Речь Саши сравнивают с речью Желябова, сказал ей Марк. Разве это было сейчас важно? Она узнала адрес Таганцева и отправилась на Кирочную. 3. Лакей сказал, что Таганцев недавно приехал из заседания суда. «Доложите».
Ее полное достоинство, прямая фигура, осанка, темное платье и темная маленькая шляпка на седых волосах не допускали сомнений в том, что это дама своего круга. Лакей отправился доложить. Он быстро вернулся. «Просят». Она вошла в кабинет. Таганцев поднялся из-за стола ей навстречу, не узнавая и на всякий случай делая любезное лицо. Он устал. Это было заметно. «Николай Степанович, вы меня не узнаете? Да ведь я Ульянова, в Пензе, вы у нас бывали». Что-то похожее на сочувствие зажглось в его глазах. Как же!» — пробормотал он смущенно, пододвигая кресло Марии Александровне. Она не сразу смогла говорить. «Да ведь сегодня судили моего сына за покушение за жизнь государя». Сенатор опустил глаза. Такой симпатичный молодой человек, сокрушенно выговорил он, предан идеям. «Ради Бога, помогите! Мне сказали, что вы это можете. Я хочу увидеть моего несчастного сына», и приложила платок покрасневшим от слез глазам. Еще не знает. Пронеслось в мыслях Таганцева. Он пытался отговорить ее, но скоро понял, что убедить не удается. Он написал записку прокурору судебной палаты Эдуарду Яковлевичу Фуксу, от которого зависело разрешение свиданий. Ее пропустили в дом предварительного заключения. Теперь она уже знала приговор. Лицо сына изменилось за одну ночь, смертельно бледное, и глаза ушли вглубь, будто он был не с нею. Молодой товарищ прокурора Князев, распахнув дверь в камеру, не вошел, а деликатно остался в коридоре. «Саша, ты должен подать прошение о помиловании, подумай о нас. После всего, что я признал на суде, не могу я этого сделать, пойми, это было бы неискренне». Он осторожно взял в ладони ее залитое слезами лицо. «Нет, мама, у нас так мало времени, давай о другом, пока это возможно». Он усмехнулся бескровными губами. «Может быть, тебе что-нибудь нужно? Скажи», — спросила она, почти не сознавая происходящего. «А, да, Гейне. Очень хотелось бы». Саша провел рукой, откидывая волосы назад. Жест милый, знакомый с детства. «Конечно, конечно», — повторяла она. О миловании Александра хлопотал профессор государственного права Городовский, прося отдать ему Александра Ильича на поруки, ручая сделать его серьезным ученым, отвлечь от революции. Пытался помочь профессор-академик П.П. Семенов Тяньшанский. Иван Яковлевич Яковлев написал письмо профессору Ильминскому. Письмо отвез в Казань. Володя Ильминский, прекрасно знавший Ульяновых, сочувственно встретил Володю. Тут же вступился за осужденного, но это ни к чему не привело. А людям так хотелось верить в лучшее. В народе все увереннее говорили, что казни не будет. Песковский хлопотал об освобождении Ани. 6 мая Мария Александровна написала министру юстиции прошение о том же. 8-го она конкой поехала на свидание к дочери. Сидевший рядом студент прочел какой-то небольшой листок, афишку, и, скомковав, пробормотал: «Убийцы». Такие листки мальчишки-газетчики совали в руки всем, сунули и ей. Она взглянула на свой. Приговор особого присутствия правительствующего Сената о смертной казни через повешение над осужденными Генераловым, Андреюшкиным, Осипановым, Шевыревым и Ульяновым приведен в исполнение. Как она вошла в тюрьму, как нашла в себе силы сказать почтительно расступившимся надзирательницам: «Не говорите ей», как вымолвила: «Береги себя, Аня, береги себя. Все ли у тебя есть? Скоро тебя отвоюем. А Саша? Молись за него». И заторопилась уходить.